6 рядов плитки. У нас вот такой декоратив получился. У нас вот здесь идет полоска, такая красота, 2 полоски белые. Еще вот у нас полоски, еще белый пойдет, а потом еще такая же полосочка красота будет. Вот на этом все, мы закончим работу и дальше потом покажем. Вот мы в туалете за 2 дня сделали 5 рядов. Тут у нас тоже такая же плитка, как в ванной. Здесь тоже у нас один наружный угол. И вот здесь такая же декоративная будет плиточка. И вот так мы доведем до конца. Вот мы закончили ванну, затерли все плитки, швы. И на полу затерли, просто осталось немножко протирать еще сухой тряпкой. И будет готово.